Едем на один день, берем 2 рюкзака и вот такую целую сумку непонятно чего. Что значит непонятно что? Непонятно только тебе. Это мои вещи. И твои, да, Вероника? На один вещи день. Девочек, между прочим. Да. Да. У него одна, скажи, а нас двое. Что ж ты не живешь? Вероника, не надо, а то сейчас будет тетенька ругаться. Сейчас на третьем за нами с Вероникой. Да, ехать примерно 3 часа. Ребеночек бегает. Все, время 12. Поспал, поели. Тут местечко у нас, зонтик, травка. Ну а теперь наступил день. Сейчас 31 градус. Немножко поспал. Сейчас еду на дачу, чтобы полить и посмотреть, что там вообще происходит. Может быть, сделать костер и сучки поджечь, чтобы они прогорели. От них как нужно избавляться. Ну что, здесь вот такая вот обстановочка. Сейчас через несколько километров я буду на даче. Заеду в магазин, может быть, колу возьму. Прям все цветет. Сейчас июнь. Просто жарища. Да. Участок-то зарос. Красивый стал. Цветочки тут растут. А вот это, по-моему, гвоздичка, что ли. Не знаю, как это называется. Липкое, кстати, это место. Кроссовки надо одеть. Сейчас я в шлепках таких. Да. Травка подросла. Вообще травки-то не было. Ладно, я здесь не все еще срубил. Тут у меня деревья на участке. Вот здесь оставил. Снизу так подрубил. Мы съездили на Кипр. Здесь просто трава уже почти чуть не по пояс в некоторых местах. Вот они, кучки же подсохли. Ну что, надо как-то поджигать. От сучков избавляться. Сейчас потихонечку начнем маленькие костерчики делать пионерские. Вокруг пеньков, чтобы их выжечь. Так, здесь у нас клубничка выросла. Смотрите, какая. Вот она. Сейчас я ее полью. Саженцы прижились здесь. Здесь такая защита от зайцев. Так, здесь вот так вот. Так, начал костер жечь. Чуть-чуть здесь сбоку палочкой отмел листву сухую. Вот такой костерчик. Когда берешь вот такую вот елочку, она начинает так хорошо, эффективно гореть. Смолистая, смотрите. Хоба! Аж трещит. Такой прям жар отсюда. 32, да еще жарче становится. Вот такой маленький костерчик остался. Сейчас подожду, когда он догорит. Ну и в принципе вот. Такой участочек. Сейчас дождемся, когда догорит. И потом зальем водой. Так, ну все, я возвращаюсь назад. Костер я затушил. Несколько ведер воды вылил. Вокруг соседи что-то были не очень недовольны. Договорился, чтобы сучки сами жгли. Ну, пускай берут для шашлыка. Мне не жалко. Ты-то такая, ать, и побежала. Ну ты нарядная. Ну вот ради такой природы, ради такой жары приезжаешь сюда для того, чтобы просто здесь побыть. Ну, минусы такой природы, что могут летать мошки, оводья, слепни, кусать тебя, жалить. Время 3 часа дня, сегодня воскресенье, сейчас мы едем назад, сейчас 31 градус, там какие-то облака нависли, что-то обещали грозу, вон они облака нависли, может быть сейчас гроза будет. Сейчас мы трогаемся и едем назад в Москву,
Здесь связь плохая, поэтому я навигатор не могу посмотреть. Примерно ехать 3 часа 100 километров. Ну все, погнали мы. Садиться в машину. Вещи загрузили. Всем приятного отдыха! Подпишись на наш канал, гуляй по миру и получай новые интересные видео.